чи дотримуватися його, відмовившись від усталених звичок, або жити, як жили, виправдовуючись, звичайно, перед собою самими. Дело в том, что пост – это не только отказ от вкусной еды, я сам думал раньше, отказался от вкусной еды и все, пост начинает действовать. Нет, на самом деле отказ от вредных привычек, от порочного мышления оказывает намного более целебное действие. И я убедился в этом сам на себе, что заболевания к нам приходят именно с того уровня, с духовного. И вот пост позволяет исцелять и душу, и тело. Поэтому сегодняшнюю программу мы... Решили назвать так. Исцеление постом. Мы вас витаем. Это вот программа «Здоровенькие были» с Геннадием Малаховым. И Анной Андриенко. Наша ста, яка зараз з'явиться у студії, вона е, дотримується великого посту, але робить це не через те, що це модно, а можливо в її оточенні так роблять і постують, тому що зараз багато хто дійсно постоє. Е, але вона робить це для того, що вона вирішила для себе, що саме в цей час вона має дотримуватися посту для того, щоб духовно і фізично очиститися, відродитися, можна так це сказати. Тому е, в нашій студії сьогодні співачка Анжеліка Рудницька. Давайте приветствуем ее опустом. А -а -а. вас, Здравствуйте. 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 И Анжеліка, скажіть, будь ласка, як давно ви почали дотримуватися посту? Ну, ще в, в, в дитячому віці я вирішила, що я взагалі не буду їсти м'ясо. Тому я ідеально підходжу під тему посту, бо для мене піс це майже весь час мого існування, але він не суворий піс, тобто не той піст, який зараз триває, тому що я дозволяю собі іноді рибу, іноді яйця, молочні продукти, але м'ясо я не їм. Близько 20 років. Боже, а чому ви вирішили не їсти м'ясо? Ну, мені здалося, по-перше, що мені не потрібне м'ясо моєму організму. По-друге, ну, була така зворушлива історія про те, як вбили козеня, я чула, як воно плакало, я не змогла його їсти м'ясо. це. А зараз постуєте у цей час? Ну, Принаймні сьогодні точно? Тому що ви мені взагалі не дали сьогодні ні поїсти, ні попрацювати. Ну я з великим задоволенням приїхала до вас в гості, тому що справді, знаєте, Сократ, ми його всі поважаємо і знаємо, казав, що голод найкраща приправа до їжі. А що такое пост? Що такое пост, Аннушка? Ну, как це Я так розумію, це духовне фізичне очищення для меня. Тобто слово это... пост. А саме слово пост. Да. Так, слово для пост. мене, ну, як я розумію, это відмова от еды, і все. для мене асоціація єдина. Это постная Чомусь пища. Такая? Да, многие относятся к тому, что это постная пища. На самом деле слово пост это французское слово, человек стоит на посту. Солдат стоит на посту, все плохое, все матюки, все убрань, все сладости, он так, сюда не проходить, да? Все это нет. Чоловік починає духовно рости, совершенствовався, он розуміє, уже, що такого хорошо, що такое плохо, не ділає того, що не треба. І, грубо говоря, вже Бог такому чоловіку любить, Совсем по-другому Ви вот Знаєте, продовжує на нашого розмову. Наша наступна гостя вона стверджує, що піст їй протипоказаний взагалі. Вона говорить, що він може викликати деякі за захворювання навіть в неї. Давайте її зустрінемо і розпитаємо, що в неї за історії, чому вона так боїться постувати. Це ране сліпить. Приедете до нас, до Анжеліки, будем спілкуватися с вами особисто. Что сталося, почему вы не постуете? Яких хвороби вам не дают этого делать? Вы знаете, я вообще, как сказать, я очень люблю мясо. То есть мясо это у меня самый любимый продукт. Я люблю острое кушать, шашлык люблю. Там котлеты из мяса там свинины я очень люблю вот. и э, у меня в последнее время будем говорить так год назад начала болеть поджелудочно беспокоить И мне мои друзья советовали как бы придерживаться поста они считают что вот это классно это круто это модно в наше время это идет очистительная как бы программа и духовная и душевная и физическая. Вот. Но я не могу сказать, что это для меня, потому что я не могу отказаться от вкусной пищи, так как я считаю, что в мясе и во, всех продуктах содержатся очень важные как бы, вещества, элементы для здоровья человека, которые необходимы нам. Поэтому это, ну, это не для меня, я считаю, это не тот пункт, Але Но это бы. не долго mm -hmm. тобто, принципе, Всего, всего меня... 40 дней. Я ну, не знаю, я не, не У меня также был, врачи сказали, понижен гемоглобин. Я начала для этого пить гранатовый сок, печень жарить может быть, отваривать иногда, вот. Но от мяса я не могу отказаться никак. А вы на верующая, мы просто вы на Да. Питание. Вы знаете, Потому я с детства верю в Бога, очень город. сильно верю в Бога. Но пост это единственная была моя такая, знаете, такое преткновение, вот проблема, через которую я не могла переступить, и до сегодняшнего дня я как бы не переступила. Вы понимаете, очень интересный перед нами случай, но даже не так интересный, как типичный случай. Человек говорит, я верю в Бога, я верю во все, все, что от Бога, и в то же время, когда требуется, а насколько ты веришь в Бога, насколько ты это можешь показать на самом деле. А, оказывается, я это не могу показать, это ведь потому что душевные. начинается оправдание своих поступков. Вот смотрите, вы говорите, мясо полезно, да? Конечно, мышечные и, да? да? и в то же время. А, сейчас говорите, я записываю все у меня, что у вас поджелудочная заболела, из-за того, что человек мясо переедает, она труется, из того, что заболел желудок, из-за того, что опять-таки переедает мясо, из-за того, что анемия, кстати, это тоже ведет к тому, что желудок, как такой особый орган, он дает нам и депо железа и так далее, тоже он -то начинает страдать, понимаете, это для вас пост, но ну, это то, что надо для исцеления, в первую очередь, от порочной привычки, которую вы все приобрели. Понимаете, как, как исцеляются духовно? Надо привычку побороть. А дальше в питание. То есть вам показали, что это вредно, это э, ну, не для вас, будем говорить. А вы начинаете себя оправдывать и так далее. Поэтому вы не оправдываете, а задумайтесь, ага, если мне это вредно, а действительно, не извините мне что-либо в своих привычках, сначала пищевых. Я сейчас вам приведу такой пример удивительный. Я познакомился с женщиной, сейчас ей там под 80 лет, генералова а, Ненель Ивановна. Она сдала более 300 литров крови, занесена в книгу рекордов Гиннеса. И знаете, как она себе кровь поднимала? Она поднимала не мясом это, она брала свеклу очищала ее, перемалывала, оставила в холодильник и каждый день брала две столовые ложечки свеклы, перемалывала еще дополнительно э, яблочко, морковочки, получилось вкусно, полезно, и кровь с гемоглобином. Я мы кушаю различные сделаем, овощи, я Давайте-ка мы, Давайте я... мы с вами сделаем. Я пробовала... нет, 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 ну что вы пробовали, Пойдёмте. Я пробовала, Пойдёмте. знаете Пойдёмте. что готовим сок. Давай, Нет, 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 не надо. О, уже кстати. Две морковочки дайте мне. Так, да? Что вы хотите? Помидорчика нету там? Нет, помидорчика нам не надо. Кушаю овощи и фрукты, но просто я. Вот смотрите, ничем что... мы с вами не очищаем. Дайте еще морковочки. Примайте. И дайте еще. Вообще я за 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 травки, за медицинские вот разные рецепты. Э, то есть целебные свойства имеют травки, знаете, У -у -у. да. Вот? И я считаю, что нужно делать чаи на травах, пить побольше, потому что много витаминов, плюс они излечают изли... и как исцеляют много болезней в организме. Вот. Ну хорошо исцеляют, мы все исцелим здесь. Но прежде чем устрить, это надо все разгрузить, очистить. А мне И для этого. Все хорошо. Да. Но пока все желудок хорошо. желудок болит часто. Вот почему-то, что, не вот, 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 Только что сказал, я просто а удивляюсь это. женщинам. Да? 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 Все хорошо. Так. У меня тут все хорошо, а вот только же желудок меня а, болит. Я острые, а так у меня все доброе. А можно просто острый чтобы... не кушать? И все будет хорошо? Для того, чтобы не болел желудочек, давайте мы с вами сачка немножечко выпьем. Так это прекрасно. А ну что, да. будешь сачок? А я спробую. Вы знаете, потому что вы завтра не...